«Квартирный вопрос». Меня зовут Наталья Мальцева. Сразу хочу вам сообщить, что сегодня мы выступаем в своем традиционном жанре. Одна комната, две функции. А в данном случае гостиная, которая служит мужу и жене, еще и спальней. Ситуация обычная, но семья удивительная. Их всего 4, мама, папа и 2 дочери, но родственников и друзей у них огромное количество. К тому же все члены семьи в душе поэты и артисты. Поэтому любое семейное торжество здесь превращается в театрализованное представление. Она у нас послушная, любимая. Так, нос открыть? Да ладно. Все, пойдем. Я выручаю. Последнее семейное событие, юбилей своей жены Любы, глава семейства Георгий вместе с дочками Олей и Аней решили отпраздновать не банально и с помпой. Любу оторвали от подготовки застолья и куда-то повели. Оказалось, вниз, в парадное. Слово «подъезд» в этом доме как-то неуместно. Там именинницу уже ждали. Наших слов не хватит выразить все, что мы думаем о тебе. Мы тебя очень любим. Вот, и это тебе. Просто почувствовала, что вся жизнь впереди, что у меня столько меня окружает любви. Наверное, вот то, что вот они со мной там производили, я ощутила, наверное, даже не сразу. То есть я как будто была где-то вот в сказке, а вот все это вот впитала уже вот на следующий день. И вот какими-то воспоминаниями живу до сих пор, потому что каждый раз вспоминаешь, и чувство вот прекрасного в душе просыпается, и так здорово. Традиция устраивать семейные праздники принадлежит Георгию. У него только дяди и тети по материнской линии 6. Общее число родственников на сегодняшний день никто не считал, а на любое семейное событие за столом собираются человек 30-40. Интересуют Георгия не только нынешние родственники, но и предки. Он добросовестно исследует историю своей семьи, составляет генеалогическое древо, выяснил, что сам он потомственный дворянин, так как прадеду протоиерею Иоанну Васильевичу Попову было пожаловано дворянство. Это окончательный документ о присвоении дворянства в 1907 году за хорошую службу в церкви. Вот. А вот со всеми печатями, марками. Он вообще-то очень увлекающийся человек, вот, и постоянно заражает нас своими увлечениями. Также вот получилось и с этой родословной, что он нас увлек, и нам тоже интересно. Это настолько вот такая исследовательская работа, она интересна. Мы приезжаем, общаемся, находим пожилых людей, берем у них интервью, они много нам рассказывают. Вот. Да, кроме, кстати, родословной, Георгий не рассказал. Мы отыскали деревню с нашей фамилией. Вот, и мы тоже туда приезжали и пытались вот узнать, почему эта деревня называется деревня Саначина. Но хочется тоже похвалить, потому что он вот в порыве своих увлечений он может еще создавать очень важные вещи. Например, вот в той самой деревне теперь стоит указатель на деревню Саначина, который раньше отсутствовал. И благодаря стараниям папы его там письму губернатору области, да, этот указатель там поставили. Да? Ну вот, мне кажется, это здорово. Ольга старшая из дочерей, она психолог, работает сейчас в консалтинговой фирме, проводит тренинги с персоналом. А младшая Аня – будущая оперная певица, учится в Московской консерватории. Любовь и Георгий по образованию инженеры. Но сейчас Любовь работает бухгалтером, а Георгий скульптурно-архитектурной скульптурно-архитектурной мастерской. Там он черпает многие идеи и для оформления собственной квартиры. Ну а здесь сделали мы нишу, благо позволяет там в ванной комнате там встроенный шкаф. Просто за счет объема того шкафа мы сделали такую прекрасную нишу. По журналам подобрали все это, что можно было делать. Вот, а эта скульптура дорого по наследству нам досталась от моей тетушки. Мы должны проводить наше уважаемое семейство, но прежде чем мы это сделаем, хочется узнать, в каком вы настроении и какие мысли по поводу будущего интерьера имеются. Ой, на самом деле очень волнительно, даже неожиданно, да, то есть вот, казалось, что все будет спокойно, ну что, оставим. Не ожидали от себя такого волнения, да? Да. Ну, то есть вы просто осознали, что покидаете дом.
я так понимаю, что Да. вам придется Да. терпеть какие-то неудобства временные, правда, но зато получится какой-то результат в конце. Но результат, я чувствую, вас тоже беспокоит. Нет, ну я надеюсь, после этого у нас наша комната будет больше. Ах, что-нибудь больше? расширится, сплющится. Несколько этажей. Да. Люба, Нет, вы это как же думаете, что вам хотелось от гостиной? Это еще и спальня. Мне хотелось бы много света. Вот, действительно, простора какого-то. воздуха. Воздуха, вам хочется, да. Вот хотелось бы, чтобы в этой комнате сюда тянуло всем вместе Собраться. Собраться да, хотелось, чтобы да. вот не кухня была тем местом, где собираются люди. Не да? только кухня. Не только, да, а чтобы еще вот в комнате, да, и всем Чтобы было гостиная весело. была центром дома, да? Да, да. Ну что же, у вас пожелания, конечно, хорошие, но вы знаете, что результат у нас непредсказуемый, да? Знаем. Да, мы готовимся, да. Мы в душе немножечко авантюристы. Ага, ну что ж, давайте и попрощаемся на этой ноте хорошей, да? Давайте. Всего доброго, до свидания. всего хорошего. Где вы будете жить? Переживать вообще все это время? У друзей. У друзей все у разных, да? Да, все в разных местах. Привет, друзья, мы вас навестим. До свидания. До свидания. Пока-пока. Прощайся. Пока-пока. До свидания. Ну вот семейство Саначиных в полном составе покинуло собственную квартиру, а мы беремся за их гостиную. Что можно сказать об этой комнате сейчас? Знаете, комната в старом сталинском доме, квадратная, в принципе, комната очень красивая, и в ней очень много достоинств. Это старый дубовый паркет, двустворчатые стеклянные двери на балкон, Здесь вот четырехстворчатые да, стеклянные двери. Красивая лепнина, к сожалению, она да, местами утрачена. Но, вы В плохом знаете, состоянии да, мы уже. постараемся ее восстановить, конечно. То есть мы отталкиваемся от того, что здесь уже есть. Да, конечно, и я думаю, что самым лучшим концом всей этой истории будет, если нам удастся сохранить дух этой квартиры. Но как же она все-таки будет выглядеть, да, и что должно получиться? Мы сохраним классическую атмосферу этой комнаты. К сожалению, здесь невозможно установить настоящий камин, поэтому мы сделаем его Фальш-камин. имитацию. Да. Ага, то есть у нас, 4-й этаж все-таки, да? Мы бы и хотели, но никак. Что еще Да. у нас тут интересного? Вы знаете, попробуем сделать фрески по мокрой штукатурке. Это в дальнейшем нам очень пригодится, как бы для дальнейшего развития нашей Мысли задумки. творческой, И, да? конечно, 2 парных светильника. Парные они довольно относительно, так как они все-таки старые, и пара как таковая была невозможна. То есть вы нашли да, их, как делала нашли, их так и в нашли. настроении, да, но они здесь будут главенствовать. Ну что же, нам осталось только приступить к делу, и, может быть, в процессе будем корректировать какие-то вещи, экспериментировать. Обойдется. Вот эти те самые светильники, которые куплены на блошином рынке. Что это вообще за вещи? Какая у них история? Вы знаете, эту вещь делает один человек. Дело в том, что он собирает всевозможные детали и мастерит из них вот такие приятные вещи. Нельзя сказать, что это такой вот чистый антиквариат. Нет, Безусловно, это нет, сейчас это сделанная вещь. сборные вещи, но они довольно интересны. Здесь можно найти какие-то идеи и ампира, и классицизма. Ну, в принципе, Элементы, это детали, да? да. И они немножко разные, они отличаются друг от друга, хотя по стилистике похожи. Конечно, потому что не может быть 2 одинаковых вещей из деталей, которые найдены случайно. Это вот так Во получилось. всяком случае, стиль нового интерьера они нам зададут. Да. Теперь важно решить вопрос с балконной дверью. Как мы будем с ней поступать? Вы знаете, дверь, к сожалению, сохранить не удастся, потому что наши климатические условия ее абсолютно подкосили. Мы будем ее менять. Мы сделаем двери стеклянные до пола. Тем самым мы немножко смешаем интерьер с экстерьером. С экстерьером тоже немножко поработаем, я имею в виду Конечно, балкон, да.
сделаем симпатично, посадим цветочки. То есть у нас такой выход в сад будет, да? Да. Ясно. Стены. Стены это фон. Вы знаете, да, стены это фон. Вот в последнее время мы часто слышим такие разговоры, вот, пытаемся воссоздать цвет мокрой штукатурки, цвет неотбеленного льна. В данном Это модно. случае, да, это такие некие тенденции, которые сейчас очень популяризируются. Мы же хотим действительно оставить мокрую штукатурку, никакой краской мы в данном случае пользоваться не будем. А еще также у нас есть идея сделать некие росписи на стенах. И мокрая штукатурка – это очень благодарный материал для впитывания вот именно натуральных красителей, таких как акварели, акрилы. Конечно, Фрески вообще писались по мокрой ну, штукатурке, это и что есть мы- фреска, Да. ну, просто, наверное, слишком нескромно называть наше творение фреской. У нас остался только потолок и пол. Вы знаете, потолок классический, светлый, он будет несколько тонироваться в какой-то более-менее натуральный цвет, а пол красивый, мы его тоже затонируем. Дубовый паркет нас вполне устраивает. Да. Циклюем, снимаем вот этот старый лак, да, оставшийся. И что? Красим. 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 Чем красим? Красим красками. Цвет тоже будет зависеть от того цвета стен, который получится, это всегда непредсказуемо, и роспись. То есть у нас роспись будет на паркете Будет и роспись. колерованный какой-то лак. Вы знаете, Наверное, да? попробуем сделать имитацию ковра. Во всяком случае, это довольно традиционный прием в старых домах русских, французских И мы и попытаемся западноевропейских. Это очень приветствуется. Ну что ж, кажется, все понятно. Понятно и то, что мы будем корректировать наши идеи в процессе. Но надо начинать все-таки. Ну вот вместо старой балконной двери мы поставили новый балконный блок, французское окно, так называемое, это стекло от пола до потолка, и все, что было за пределами комнаты, во дворе, а там прекрасный совершенно вид с классической оградой, с деревьями, все стало теперь частью нового интерьера. Вы видите, что с балкона мы сняли вот эти листы, которыми он был обшит, опять же, для того, чтобы вид открылся. Кроме того, нам предстоит с полом поработать, там будет такой плиточный классический пол, и провести туда освещение. Что касается самой балконной двери, то это пластиковый профиль, ламинированный под золотистый орех, и вот эта вот раскладочка, которая внутри стеклопакетов, точно так же ламинирована. Мы запланировали в комнате камин. Именно для него сооружаем сейчас короб из гипсокартона. Балкон входит в сферу наших интересов. Мы сделали новую стяжку, и сейчас кладется плитка. Это метлахская плитка. Производство ее началось в Германии. Материал с историей, издавна популярный в России. Очень прочная и позволяет делать разные рисунки. У нас рисунок простой и проверенный временем. Его же будем использовать внутри камина.
и наши стены. В любом другом случае это был бы промежуточный этап работы. Выравнивание, шпаклевка. Но в нашем варианте это окончательный декор. Такими наши стены и останутся. Получились такие вот монастырские серые стены. Наверное, именно по таким стенам писались фрески. У нас тоже роспись еще впереди. Ну, а что касается стен, то предстоит их еще лаком покрыть, чтобы закрепить вот это все великолепие. Кроме того, мы их еще обрамим сверху белой лепниной, внизу коричневыми плинтусами. Но даже в таком более законченном виде эти стены, я думаю, очень сильное впечатление произведут на наших героев. Пока что они ни о чем не подозревают и прекрасно проводят время, играя в городки. Аня, не попадешь! Не попадешь! Изгнание хорошо тем, что я на несколько дней оторвалась от мамы и папы, вот, позволяя себе несколько что-то больше, чем обычно дома. Больше поздравляю. Во сне мне приснилось, что у нас белые обои с синими какими-то штуками и с оранжевыми. Как мы прям с Анюткой как раз. И я помню, что во сне я говорю так: опа! И все. Я думаю, что что-то вот такое в итальянском стиле. Вот яркое, может быть, с витражами разноцветными или стеклами какими-нибудь, может, красивый балкон будет. Мама, я знаю, хочет, чтобы было место, куда можно сложить папины бумаги. А папе хочется, чтобы там было все функционально и одновременно шикарно и красиво. Чтобы можно было собираться, общаться, смотреть наши записи, видео, вспоминать наши путешествия. Ну, вот, наверное, все, пожалуй. Мы просто вечерком заехали, да, но там сквозь листья ничего не видно. Мы только видели то, что наверху над нашими окнами, поэтому, честно признаюсь, я не видела ничего. Да, я тоже не видела. Я знаю, что вот в определенный срок, к этому определенному сроку я получу шок хороший. И надеюсь, после некоторой позиции какие-то мы поменяем. И будет желание у нас еще детскую комнату устраивать там и еще всякие ремонты делать. Я скорее волнуюсь не от того, что шок будет, да, от того, что огромное количество людей, с которыми я встречаюсь в этой жизни, которые не знают о том, что я участвую в этой программе, они вдруг увидят. И я представляю, как у меня будет разрываться телефон, вот, как все будут мне звонить, как я буду приезжать в свои города, где я работаю. И мне говорят: мы вас видели. Квартирный вопрос переделывает гостиную для семьи из 4 человек. Началась работа с дверью. Нам пригодятся только 2 створки из 4, но их необходимо отреставрировать. Первое – это при помощи профессионального фена удаляем старую краску. Теперь шпаклевка. После нее можно грунтовать, вставлять стекла и красить дверь. Красим потолок. Он будет серый, в тон стен. Краска водоэмульсионная, полуглянцевая. Ее можно мыть, и она не выгорает на солнце. Паркет отциклевали и начинаем красить. Сначала покрываем всю поверхность серой краской, той же, что и потолок. Это будет фон. Началось сооружение книжных шкафов. Они будут в классическом стиле.
Стараясь сохранить старую лепнину, она была в плохом состоянии. Вместо нее клеим широкие полиуретановые карнизы. Штукатурку и рисунок на стенах закрепляем лаком. Он матовый и позволяет мыть поверхность. Вот, наконец, сложилась задуманная нами композиция, заняли свои места антикварные светильники, теперь видно, как они на самом деле выглядят, предстали во всей своей красе. Ну и, кроме того, на стене появился рисунок. Это карандашный рисунок, мягкие цветные карандаши использовали для того, чтобы его сделать. И на самом деле это обманка, как бы кованый кронштейн, на который мы повесим фотографии. Фотографии и рамки будут настоящие, а кронштейн нарисован. Вот так теперь выглядит наша старая дверь. Вы видели, что мы отреставрировали ее, сняли старую краску, загрунтовали, поменяли стекла, заново покрасили, ну и ручки тоже поменяли. Вообще торцевая стена полностью изменилась. Мы убрали вот эту вот стеклянную перегородку, которая здесь была, и получилась такая вот выстроенная симметричная композиция из двустворчатой двери и двух шкафов под библиотеку. Шкафы очень прочные, все рамы усилены алюминиевым профилем, чтобы никакой деформации не произошло. Ну а классический стиль достигается за счет использования многочисленных элементов. Например, обратите внимание, что торец полки отделан не просто кромкой, а как раз таким вот молдингом. Панели нижнего шкафа сложные, сделаны из березовой фанеры. Весь шкаф отделан березовым шпоном, а цвет орех антик. На полу будет ковер, но не настоящий, а нарисованный. Цвета используем бронзовый, зеленый, венецианский красный и золотой. Покрашенный паркет покрываем суперпрочным лаком. Он полуматовый на водной основе. Вот вам прекрасная идея для обновления собственного пола. Правда, для того, чтобы такую идею воплотить, нужно обладать определенной смелостью. Но зато какие возможности. Рисунок может быть абсолютно любой. Вот в нашем случае такой импровизированный ковер, а может быть совершенно не систематизированный, разбросанный по поверхности пола рисунок при помощи трафарета нанесенный. В общем, нужно включить фантазию. А с практической точки зрения совершенно все равно, то ли покрывать паркет лаком, то ли красить краской.
вообще неплохая идея сейчас чайку бы попить, но у нас времени маловато, правда? Да, чай нам сегодня нужен совсем для другого. У нас Да. есть торшер и белый абажур. Он немножко светловат для нашего интерьера. Знаете, и поэтому мы решили его немножко затонировать. Мы делаем настой, крепкий настой обычного питьевого чая. Можно воспользоваться тем же самым заварочным пакетиком. А можно вот губкой, А например, можно тогда губкой, немножко, да. ой, немножко там сыровато. Ну, тоже то же самое получается, да? Да, вы знаете, чай на самом деле самый деликатный материал для подобных вот финишей. В том числе можно использовать настой луковой шелухи и разбавленный яички марганец. красили, да? Да. Знаете, очень Марганцем. красиво. Да, вот сейчас оттенок немножко желтоватый, а где-то через час он приобретет, знаете, такой цвет, ну, вот состаренного, наверное, пергамента. Это очень красиво. Ну вот уже гораздо темнее и красивее, чем был, правда? Изменился. Да, и вот эти вот подтеки, они тоже могут дать такой характер Да, абажуру. ну, ощущение такой вот состаренной ткани, да, вообще тканевый Да, абажур, это тканевый. вот ткань. И использовать чай как краситель можно не только для абажура, правда? Для стен, для обоев можно перекрашивать ткани. Это прекрасный совершенно материал. Вот так получилось. Но это не единственное, что мы будем перекрашивать. У нас на очереди еще столик. Да. Столик вот такой, куплен в магазине, он белый, да? Знаете, он белый, и он предназначен для балкона. Дело в том, что все-таки по цвету он тоже немножко выбивается нашего интерьера. Мы его чуть-чуть соржавим. То есть мы его не состарим, а заржавим, да? Да. Что нам для этого нужно? Какая Знаете, технология? Но для этого мы немножко должны пройтись по нему шкуркой, чуть-чуть, чтобы было более приятное сцепление. Вот, собственно, с шкурка. материалом, да. И краска по металлу. И краска у нас по металлу, даже по ржавчине, такая По вот ржавчине. темно-коричневая краска. Да, вы знаете, и в таком состоянии этот столик простоит намного дольше. Ну, поскольку Да, краска-то, в общем, да. такая очень стойкая, и даже ржавый забор можно покрасить, Можно. да? А мы вполне нормальный столик покрасим. Ну, вот, кажется, весь столик зашкурен у нас, да? Теперь можно красить. Да, теперь мы начинаем красить. Но это надо Ну делать как, очень это- быстро, потому что, в принципе, краска очень токсичная и очень быстро застывает. И точно так же легкими совершенно движениями, да, мы красим ножки, чтобы у нас вот такой эффект ржавчины получался, да? Да. Ну вот наш столик почти готов, осталось ему чуть-чуть подсохнуть. Абажур тоже уже в готовом практически состоянии, может еще немножко потемнеть. И основной вывод из всех наших действий, что в декоре главное – это умение взглянуть на привычные вещи с непривычной точки зрения. Вот, например, завариваешь чай и думаешь, не покрасить ли абажур? Ну, а если идеи сами в голову не приходят, смело берите наш журнал «Квартирный ответ». Тут и идеи, и рецепты, и даже материалы для их воплощения. Заказать журнал можно по адресу 117-218, Москва, абонентский ящик «Квартирный ответ». Или по телефону в Москве 101 38 28. Два новшества появились в нашей гостиной, очень разные, но в то же время дополняющие друг друга. Это жидкокристаллический телевизор и камин. Ну, камин – это имитация, нам понадобилось сделать вот такой выступ, в нем углубление. Греть в этом камине будет не огонь, а батарея, но в этом, согласитесь, что-то есть. Кроме того, вот таким украшением для нашего камина стал элемент наличника деревянного. Он вообще-то уже был крашен, ну вот еще добавили той краски, которая присутствует в нашем интерьере. И получилась вот такая очень интересная композиция. Обычно над камином помещают зеркало или картину, но у нас вот жидкокристаллический телевизор. У него экран 30 дюймов в диагонали, антибликовое покрытие, очень высокое разрешение, 1280 на 768, мультисистемный ТВ-тюнер, ну и вообще все достижения технического прогресса, которые на данный момент есть, в этом телевизоре присутствуют. Ну, кроме того, дизайн, серебристые колонки по бокам, стекло, черное обрамление, в общем, такой контраст нового и старого, но на этом приеме построен весь наш интерьер.
в последнюю, завершающую, и, в общем, самую приятную стадию оформления интерьера, когда интерьер дополняется, завершается, и у нас вот в ход пошли семейные фотографии. Да. В чем идея? Какой прием? Вы знаете, вешать живопись на эти стены было бы совсем опять из стороны классики, поэтому мы решили воспользоваться семейным архивом, благо он очень большой. Взяли фотографии с самыми приятными моментами жизни этой семьи. Ну, свадебную, Да. например, да, или там Обработ- любовь с девочками. Да, обработали их на Фотографировали. компьютере. И вот. Или вот фотография, которая, наверное, есть в каждой семье. Это летний отдых, Гурзуф, Ялта или Алупка. И семья в образе древних римлян, Да, скорее какие-то всего. древние Да. римляне костюмированные. Да. Да, да. И все это у нас очень так вот обработано, стилизовано. Сейчас в рамке все это обраним. Рамки у нас только круглые. Да, Почему? рамки у нас только круглые, потому что это классическая форма, и интерьер у нас тоже такой полуклассический. И многие рамки мы оставим пустыми для того, чтобы наши герои сами могли заполнить их. Ну, то есть своими простор будущими для архивами, творчества, да. да. Может быть, фотографии поместят туда. Может быть, рисунки девочки рисуют хорошо. Ну, в общем, у нас не так мало времени осталось, да. Завершаем и посмотрим, как вы на стене будет смотреться. Закончили нашу гостиную. Она сейчас такая, какой увидят ее наши герои. Буквально через несколько минут они здесь появятся и выдадут свои эмоции, их впечатления. Ну, а мы пока что в холодном рассудке можем оценить то, что у нас получилось, и насколько это соответствует тому, что было задумано. Это полностью соответствует нашим задумкам, и все удалось. И необычная фактура стен, я думаю, должна потрясти не только наших хозяев, но и всю нашу аудиторию, я думаю. Многие могут подумать, что это не закончено, но это... Но это закончено. Да. Увы. Вы знаете, также вот хочется отметить, что этот интерьер еще имеет очень интересную цветовую колористику. И в какой-то степени он, может быть, приобрел такую вневременность, вненациональность, потому что наряду, вот, например, с исконно русскими элементами, как вот, например, часть, да, наличника, часть да, наличника оконного, здесь роспись по полу, которая, в общем-то, была довольно популярна в Европе. Ну и, конечно, камин в интерьере, в комнате, это совсем все по-другому. То есть я думаю, что наши хозяева должны оценить. Ну, в сочетании с окном французским до пола, с экстерьером, который благодаря балкону войдет в комнату. Вот, совсем другое настроение в этой гостиной. Но вместе с тем она не потеряла своей функциональности и также останется спальным местом для родителей. Да, за счет спальня раскладывается, можно спать, и в то же время это такая красивая, стильная, элегантная гостиная. Да. Ну что ж, ждем наших героев. Конечно.
Буквально через несколько минут, сразу после рекламы, все семейство Саначиных появится в своей новой гостиной. Это квартирный вопрос. Мы переделывали гостиную. Ее хозяева, семья Саначиных, Любовь, Георгий и две их дочери, Ольга и Анна, уже здесь. Здравствуйте. Здравствуйте. Проходите, пожалуйста. Боже мой, с каким вы тортом. Да, это вот вы нам комната, а мы вам целый дом. Ну, послушайте, я даже не знаю, что лучше. Спасибо огромное. А еще у нас есть замечательный такой креативный арбуз. Здесь куча пожеланий к квартирному вопросу. Вот, и два мы сейчас обязательно зачитаем. Ну, пожалуйста, очень интересно. Вот, первое. Вам желаем творческой удачи. Чтобы каждый был неутомим. Чтобы вы другие передачи удивляли рейтингом своим. Вот. О, это приятно, спасибо. Чтобы за вами спонсоры гонялись, чтобы даже через 300 лет вашими делами вдохновлялись жители загадочных планет. Ой, спасибо, спасибо. Ну, расскажите теперь в двух словах, в каком вы настроении вообще, в каких мыслях, чувствах? И очень сильно переживали. Вот. Очень в последнее время снились кошмарные сны. Ну, это классика нашего жанра. Сегодня ночь была спокойная. Да, сегодня мы спали спокойно. Почему, как вы думаете? Сейчас узнаем. Да, вот сейчас и узнаем. Ну, пойдемте? Пойдемте. Проходите. Да. Так, ой, точно, не ожидали. Нифига себе. Это замок. Это замок. Это замок. А где же мебель? Мама так отдыхала. Ой, ой, Ну что ты Просто мы мечтали, но мы боялись это произносить. Шикарно с батареей сделали, как камин настоящий. Вот такой современный камин. Как же они все сделали? Я вот что-то еще пока не врубаюсь, как они это... Вообще, я даже это ощущение такое, что вот дом это один, в котором мы живем, а вот эта комната это что-то совершенно отдельное. А пол-то, вы не смотрите, какой пол-то здесь. О, папа! Ну, пол практически ваш остался, с некоторыми изменениями. Да. Но шкафы, как в Англии. Вот я мечтала такие ведь шкафы. Мне вот нравится, мне почему-то кажется, что это английские шкафы. слушай, тут столько книг можно разместить. Шикарно. Это я. Это я! А ты не хватаете! А это для вас, Саня. У вас французская до пола. Да, видите, вот как видно. Открывается, да, Шикарно, просто шикарно. Я сажусь. Мадам. Да. Ну, первая мысль, что в каком-то старинном английском замке мы находимся. А не у себя дома. Первое ощущение просто действительно какого-то шока. Я даже не знаю чего.
И действительно непонятно, это мы в какой дом попали, к себе, к кому-то в гости пришли, в какой век, в какое время, да, такая путаница. Но я вот понимаю, что еще привыкнуть надо, да, вот как-то так, не знаю, вот я так ничего не делаю, как будто мне хочется стены пощупать, так потрогать, прирасти к этим стенам, чтобы потом было понятно. Ну что вообще, это скорее комфорт или скорее дискомфорт? Вот как? Нет, это не дискомфорт, но это еще такое вот удивление, смешанное с какими-то чувствами. Вот я не знаю, как это назвать. Нет, дискомфорт нет. Просто вот скорее про то, что как соединить себя, да, там, свою семью с этой комнатой. Я абсолютно не так все представлял. Света еще вообще не привык, я никогда в жизни не видел серых потолков. Ну и стены тоже, согласитесь, у вас Вот. не самые обычные. Да. Ну, непонятно, потому что я как-то так думал, что классика, не классика будет, а тут для меня это необычно. Я, честно говоря, планировала, что эта комната не будет у меня нести какую-то функциональную нагрузку. Это была моя мечта, чтобы здесь было просторно. А белье куда будешь класть? Вот. Я планировала это все вынести за пределы этой комнаты. Там дальше. Вот, поэтому вот чисто функционально меня это устраивает вполне. Папа еще в самом начале передачи, когда еще толком ничего не началось, говорил о том, что хочется измениться. Вот я понимаю, что вот эта квартира, да, она правда про какие-то изменения. Даже вот, может быть, сейчас еще мы не готовы, да, вот прям сразу, да, к этим изменениям, но то, что она требует, да, вот что-то внутри другое родить, да, вот, да, есть это ощущение. Ну и сейчас позвольте вручить вам подарки. Торговый центр «Твой дом» дарит вам набор из 6 фужеров, хрустальные, поющие, для воды предназначены, но можно и вина, я думаю, туда налить. Вот именно. Поют, да. «Твой дом» создался в вашем доме. Пожалуйста, пользуйтесь. Спасибо. Позвольте вручить вам подарок от компании Хенкель. Напомню, что красота меркнет без чистоты. В этой корзине много эффективных средств, и одно из них стиральный порошок Персил, который сохранит безупречный внешний вид и ослепительную белизну ваших вещей. Стирайте, пожалуйста. Спасибо большое. Еще один подарок. Немецкая фирма Томас дарит вам моющий пылесос Томас Финтетек. Пылесос оснащен аквафильтром, который не просто удерживает пыль, а воздух еще делает чистым и свежим. Пылесосьте, пожалуйста. Спасибо. Спасибо большое. В основе этого интерьера простой, но безотказно работающий принцип. Контраст старого и нового, простого и сложного, законченного и незаконченного. Свежие отштукатуренные стены выглядят и красиво, и некрасиво одновременно. Но в сочетании с предметами более привычными, более законченными и, безусловно, красивыми, они создают ансамбль, в котором каждый участник на своем месте и в наилучшем положении. Это была программа «Квартирный вопрос». Впечатлениями о новом интерьере вы можете поделиться на нашем сайте переделка.ntv.ru. А я желаю вам хорошего дня и прощаюсь до следующей недели. До свидания. Если вы хотите стать героем нашей программы и готовы к переменам в собственном доме, пришлите нам письмо о себе, фотографию в интерьере или видео по адресу 127 00, Москва, улица Академика 13, НТВ «Квартирный вопрос».